Данное видео является последней надеждой для тех, кто решил купить новый электросамокат 2021 года White Siberia Luna. То едет, то не едет, друзья. Засада. Действительно ли все так сказочно, как рекламируют многие магазины? Так, друзья, я нашел проблему. Готов, зараза, к поездке. Я расскажу обо всех недостатках и преимуществах данной модели. Это честный видеообзор испытания с жесткой нагрузкой по всем фронтам. Замерю его реальную скорость и дальность поездки, а также проведу полноценный тест-драйв на разных дорожных покрытиях, обсудим цену и многое другое. Новый электросамокат 2021 года White Siberia Luna. Только объективные факты и концентрат полезной информации. С вами Роман, испытатель электротранспорта. Запасайтесь вкусняшками, впереди, как всегда, очень много интересного. Реально отбойный молоток при оперении Амор. Я сейчас всю брусчатку выбью из Красной площади. Этой весной 2021 года на рынке появился электросамокат White Siberia Luna, который многие магазины начали пиарить в качестве топовой модели. Вроде как невероятный конкурент Kuga M4 Pro на 18 ампер-часов. И я решил проверить, так ли это на самом деле. Забегая вперед, должен сказать следующее. Это далеко не так. Здесь есть свои преимущества, но и недостатков после тест-драйва я насчитал более 10. Так что давайте обо всем по порядку. Я очень не хотел сравнивать электросамокат White Siberia Luna с Kuga M4 Pro на 18 ампер-часов. Однако в конце данного видео, после всех испытаний, ради адекватной оценки стоимости представленного экземпляра, я все-таки буду вынужден сделать небольшое сравнение. Начнем с элементов управления. По левой стороне расположена грипса с удобным хватом и влагоотводными каналами, так что руки не будут сильно потеть во время поездки. Тормозной рычаг механического типа на заднее колесо. Модуль управления светошумовыми приборами. Верхняя кнопка отвечает за включение и выключение передней фары, однотонной подсветки по краям деки красного цвета и габаритного огня на заднем крыле электросамоката. По центру находится тумблер переключения поворотниками, которые расположены исключительно сзади по краям деки и работают в режиме бегущей строки по направлению движения. Нижняя кнопка является звуковым сигналом. Далее расположен замок включения питания электросамоката с ключевым доступом. Ключа в комплекте всего два, без них покататься уже не получится. Нету ручек, нет конфетки. Следующий элемент – широкая шайба складного механизма на пружине. Это действительно удобно в случае, когда необходима транспортировка электросамоката в компактном состоянии. Данные шайбы дублируются и с другой стороны рулевой рукоятки. С каждой стороны предусмотрены шестигранные винты на случай возникновения люфта. По центру расположен узел фиксации руля, и ввиду отсутствия внутренних насечек лично у меня уверенности данное крепление не вызывает. По правой стороне руля расположена грипса, тормозной рычаг переднего механического тормоза и бортовой компьютер. Включение и выключение производятся удержанием центральной кнопки. Разовое нажатие позволяет просматривать пробег с момента включения, общий пробег за всю историю жизни электросамоката и вольтаж батареи. При помощи верхней и нижней кнопки происходит переключение скоростных режимов. Для входа в меню настроек бортового компьютера необходимо зажать обе кнопки переключения скоростей. Обращаю ваше внимание, настройки данного бортового компьютера на день съемок невозможно найти в интернете. Данных настроек нет даже на официальной странице производителя. Но специально для вас я все-таки разобрался, и все настройки вы сможете найти в описании к этому видео. Далее перейдем к рулевой колонке, и здесь, честно говоря, все отлично. Есть, конечно, некоторые нюансы. Необходимо периодически подтягивать эксцентрик выдвижного механизма, но об этом чуть позже. Место соединения основного столба даже после моих тест-драйвов не люфтит от слова вообще. То есть вот эта внутренняя контргайка реально справляется со своей задачей на все 100%. К складному механизму в целом вообще не имею претензий, сделано очень достойно. И давайте сразу рассмотрим габариты электросамоката White Siberia Luna в сложенном и разложенном положениях. Высота руля в крайнем нижнем положении 102 см по бортовому компьютеру. Высота сидения в крайнем нижнем положении 63 см от земли. Высота по рулю в максимально выдвинутом положении 136 см по бортовому компьютеру. Максимально выдвинутое сиденье 81 см от земли. Общая длина 117,5 см по заднему крылу. Ширина по рулю 61 см. Ширина деки 22. Общая длина деки 55,5 см. Полезная длина деки с сиденьем 37 и полезная длина деки без сиденья 46 см. Клиренс по подножке 13,5 см, клиренс без учета подножки 15. Габариты в сложенном состоянии. Длина 117, высота 49 по тормозным рукояткам и самое широкое место по деке 22 см с учетом снятого сидения. Собственный вес электросамоката не превышает 23,5 кг, что позволяет легко управляться с ним во время транспортировки. Максимальная нагрузка по заявлению производителя составляет аж 120 кг включительно. И я бы
поверил данному заявлению, если бы перед этим мне не пришлось заниматься разборкой пробитых амортизаторов, но об этом немного позже. Перейдем к нижней части электросамоката White Siberia Luna. Дека выполнена по типу мангала, снизу и по бокам глухое алюминиевое литье. Доступ к внутренним элементам возможен исключительно через верхнюю крышку и торец деки с пластиковой заглушкой сразу за передним колесом. Большинство моих коллег, снимавшие обзоры на данную модель, настолько обрадовались подобной конструкции, что я, честно говоря, пришел в замешательство. Что ж тут хорошего, друзья? Посмотрите вот на эти дырки в передней части. Это штатная конструкция без изменений. Если сюда попадет вода, а она рано или поздно сюда обязательно попадет, в деке начнется скопление влаги. От этого внутренняя проводка и другие элементы начнут потихонечку гнить, покрываться ржавчиной и плесенью. Полная гидроизоляция на уровне предпродажной подготовки для электросамоката White Siberia Luna – это не рекомендация, это реальная необходимость. Да, я знаю, что аккумулятор уже хорошо защищен, а контроллер вообще не обслуживаемый и полностью залит герметиком. Но все соединения проводов и фишки абсолютно стандартные. Перейдем к колесам. Электросамокат White Siberia Luna оснащен задним мотор-колесом, мощность которого, по заявлению производителя, составляет 800 Вт. Хотя в паспорте и на самом колесе, как вы видите, совсем другая информация. Всего 178 Вт. Как понимаю, производитель уже сейчас пытается обойти еще не принятые законы. Оба колеса по 10 дюймов в диаметре с агрессивным протектором для возможности поездок в условиях бездорожья. Спереди и сзади необходимо отметить наличие пружинных амортизаторов. Амортизаторы — это вообще отдельная песня. Так что давайте уже на тест-драйв. И сразу должен предупредить, тест-драйв будет не один, их будет аж целых 3. Первый — при максимальной скорости по пустым дорогам в городских условиях. Второй — смешанный режим поездки, город, пересеченная местность и бездорожье. На третьем тест-драйве я смоделирую ситуацию по типу прогулки, но с возможностью притопить на максималку, если очень захочется. Я буду кататься по оживленным улицам города среди пешеходов и автолюбителей. На каждом из тестов я буду замерять дальность поездки по GPS, чтобы у вас была реальная возможность узнать, насколько хватит аккумулятора в том или ином режиме поездки. После каждого испытания я буду показывать явные недостатки, которые начнут вылезать уже на первых минутах пути. Погнали! Замерим реальную скорость и посмотрим, какие сюрпризы таит в себе этот электрозверь. Начнем с замера максимальной скорости. Электросамокат полностью заряжен, табло включения и бортовой компьютер отображают 55 вольт. Погнали! Максимальная скорость при полном заряде батареи и нагрузке под 100 кг по ровной дороге колеблется в районе 42-43 км в час. Ой, друган, спасибо. Это все мокрое. Кроссовки уже грязные. Сами видите, небо чистое. То есть все это вот прям с дороги мне прилетело на ноги. Блин, это обидно. А говорили, что не летит. Ну как так-то? Летит, конечно, летит. Ладно, 5,1 километр пройдено. 5,5 по одометру. Он завышает, явно завышает свои показатели. Но это ладно, с этим разберемся. Это, в принципе, нормальная ситуация для Китая. Буду мерить все по GPS. Так, вот это мне не нравится. Давайте посмотрим на рюкзак. Оу, а рюкзак-то мокрый. Прям вот в заднюю часть. Вот это все на рюкзаке. Это прям... Да! Это прям вот мне прилетело отсюда. Крыла тоже не хватает. А самокат, друзья, бодрячком идет на самом деле. Просадка под нагрузкой сейчас 42,9 вольта. Ну, 43, да. И 39 километров в час он свои держит. 38, 39. Вполне нормально. Воу, 38,8, друзья. Вольтаж под нагрузкой 38,8. Запоминаем. Значит, у электросамоката нижняя отсечка на 38 вольтах под нагрузкой. Конечно, пошел я нахер, да, понятно. Хрен ты меня пропустил бы. Какой-нибудь самокатчик тебе прям так в дверь войдет, сядет тебе на колени. В следующий раз будешь пропускать.
Он даже нижний порог собственной отсечки прошел уже, я смотрю. 39,4. Это в спокойном состоянии. Должен был бы выключиться на 41 вольте. Но он этого почему-то не сделал. То есть по факту есть возможность разрядки батареи настолько в ноль, что возможно она даже и не восстановится. Ну ладно, я думаю, в любом случае БМС-плата, какая-никакая там БМС-плата, все равно должна стоять, она должна ее отключить. Это уже неинтересно. На такой скорости кататься вряд ли кто-то из вас будет. Да и я не собираюсь. Сейчас вырубится просто и все. А если не вырубится, то... Ну, как бы БМС-плата не очень хорошо работает, если она не вырубает. Ага. Вот я включил фару. Только что. И он перестал реагировать на акселератор тут же. Я отключил фару. И мы опять едем. То есть смотрите, как работает, интересно. А если поворотник? Не. На поворотнике такой реакции нет. С учетом того, что последние 100 метров я на нем еле катился, значит можно рассчитывать смело на 35,5 километров. Одометр 38. Общий пробег за всю его историю жизни. Было 2. То есть он себе насчитал 36 километров. Ну что могу сказать? Привирает, но привирает не намного. Не критично. 35,5 по GPS. 36 по одометру. 400 метров. Да в принципе ни о чем. Минусы и недостатки White Siberia Luna, которые вылезают сразу во время первой поездки. Грипсы проворачиваются в руках. Колодки не захватывают полностью рабочую поверхность тормозного ротора. Поездка на скорости свыше 20 км в час по мокрой дороге гарантирует грязь на одежде как спереди по ногам ниже колена, так и в нижней части спины. Четвертое, слышен гул от мотор колеса. Начинаем второй тест-драйв. GPS включен. Вольтаж 54,9. Полный заряд. По одометру 38 километров. Слышите, как отстукивает амортизатор? По корням, по палкам. Прям отбивает. Это передний аморт. Я сейчас буду поднимать, смотрите на аморт. Да, в принципе, видно по колесу, да? То есть амортизатор продавлен прям очень хорошо. Он работает, но он продавился. Видите, да? Какая ситуация с колесом? Но это ладно. Он, зараза, едет. Но едет тогда, когда ему хочется. Сейчас покажу. Сажусь. Он не едет.
Делаем несколько толчков. Он едет, а теперь не едет. Едет и не едет. То есть он, как это сказать, то подхватывает, то не подхватывает. А у меня такое ощущение, что там просто где-то отходит контакт. Что с ним случилось, я не знаю пока. Как докатиться до дома, я не понимаю. Придется, наверное, тащить его в такси. Так, в общем, друзья, я решил смоделировать ситуацию. Представим, что нет у меня денег ни на такси, я бог знает где, в заднице мира застрял, и мне нужно так или иначе починить самокат. Я делаю это прямо сейчас, прямо на улице, я полезу в него вовнутрь, вместе с вами. Заодно заценим, что у него внутри по начинке. Поставили ли они там пластиковый бокс на аккумулятор, как обещали, ну и так далее. Смотрим. Можно сказать, ремонт электросамоката White Siberian Луна на коленке. Интересный фиксатор. Да никакой там даже фиксатор резьбы нет. Сейчас еще один болтик покажу. Никаких фиксаторов резьбы. Друзья, забудьте. Просто так вот лежит у нас тут проставочка. Ну, не приклеено. Зачем? Действительно, зачем здесь клей? Не надо. Клей это приблуда для богатых. Так, давайте посмотрим на АКБшку. Да нет, какой там пластиковый бокс, друзья, нет. Никаких пластиковых боксов здесь не придумали. Оставили все как есть. Просто здесь герметик. Залитый герметиком, прям таким хорошим слоем. Даже не чувствую, чтобы там был пластик. Я чувствую, что там прогибающийся текстолит. Максимум, все. Так, вижу воду, кстати. Вижу воду внутри. Вода есть. А вот, смотрите. Вода внутри. Приближу вам. Вот, по всей поверхности. Как ни крути, гидроизоляцию, ребят, нужно делать. Все, что хочу, друзья, сделать на самом деле в данный момент, это просто отключить. Блин, придется все это вытирать, всю эту воду. Сейчас просто хочу отключить габарит. А ведь я на нем даже под дождем не ездил. Только по мокрой дороге. А от мокрой дороги у нас никто не застрахован. Поливалки постоянно катаются. Так, покажу вам контроллер сразу. Полная аквазащита. Ну, на полную аквазащиту, в принципе, похоже. Залит полностью. Так, друзья, у меня получилось. В общем, нашел я тут в цепи одну фишку. Вот она. Вот эта фишечка прям маленькая. Вот это вот засранка. После ее отключения самокат начинает ехать. Я уж не знаю, где там произошло короткое замыкание. Да я, честно говоря, не горю желанием туда прям лезть. Во всю эту паутину. Не очень хочется. В общем, сейчас она подключена. Демонстрирую. Нажимаю на акселератор. Все, сам самокат включен. Все работает. Жму акселератор. Он никуда не едет. Стоит на месте. Теперь отключаем фишку. Просто вынимаем ее оттуда. Ай, как это неудобно. Одну руку камеру держать, другую фишку вытягивать. Так, в общем, смотрите. Оп, разъединил. Все. Самокат готов к поездке. Причем эта зараза горит. Продолжает гореть. Сейчас нажму, он сразу, оп, срывается с места. Готов, зараза, к поездке. Ну, в общем, считаю, для тест-драйва проблема решена. Ну и забыл показать. Нет тут никаких проставок резиновых. Чисто алюминий. Так что вода сюда будет проникать в любом случае, как бы того ни хотели.
В общем, друзья, что могу сказать? Ситуация следующая. Под дождем я не ездил. По лужам я тоже не ездил. Я ездил исключительно по мокрому асфальту. Вы сами прекрасно знаете, как я любитель поснимать электросамокаты, заехать в лужи. В этом видеоролике вы этого не увидите. Потому что я боюсь, электросамокат просто туда не выдержит моих испытаний. Он просто сдохнет где-нибудь. Раз уж он просто при поездке по обычному мокрому асфальту вот так вот практически вышел из строя, да? Как бы логично понимать, что для человека, не сведущего вообще в этой области электротранспорта, я думаю, вряд ли бы он туда полез, да хотя бы тупо банальный страха того, что он лишится гарантии. Я бы реально, допустим, купив электросамокат за 40 с лишним тысяч и столкнувшись с подобной ситуацией, я бы в него не полез, да? То есть, ну, понимая, что я могу лишиться гарантии, зачем бы это мне нужно было. После поездки в условиях пересеченной местности и непредвиденного ремонта электросамокатов в полевых условиях, я решил завершить второй тест-драйв, рассчитав показатели запаса хода, основываясь на уже пройденном расстоянии и уровне вольтажа на бортовом компьютере. Температура на улице плюс 18, встречный ветер 1,3 метра в секунду, нагрузка 100 килограмм. Средняя скорость 20-30 км в час. Пересеченная местность и бездорожье. Итог дальности поездки без учета остатка заряда 20 км. Вольтаж полного АКБ 55 вольт. Спустя 20 км на крейсерской скорости 44,7 вольта. Нижний порог 38,7 вольта. По итогу получаем около 30-32 км дальности поездки максимум в условиях пересеченной местности и бездорожья. Минусы и недостатки White Siberia Luna после второго тест-драйва на бездорожье и пересеченной местности. В общей сложности пятый из всех. Пробились задние амортизаторы. Шестой. Короткое замыкание. Смог решить на месте методом тыка, отключая по одной фишке до необходимого результата. Седьмое. Отстрел передних амортизаторов при наезде на неровности, ветки, корни и даже камни. Восьмое. Расшаталось переднее колесо. И если предыдущие недостатки особо не мешали продолжению испытаний, то сюрприз с передним колесом как раз и заставил остановиться, так как гонять на подобных качелях просто опасно для жизни. В итоге я вытащил и установил в стаканы задних амортизаторов деревянные шайбы, чтобы иметь хоть какую-то амортизацию под задней точкой опоры. В качестве временного решения для следующего тест-драйва подошло оно отлично. Затянул, насколько это было возможно, основные болты на передней вилке. Как видите, гайки теперь оказались приподнятыми. Проблема решилась частично. Разбег, конечно, стал меньше, но качели все же остались. И, как выяснилось позже, протяжка не повлияла на стрельбу амортизаторов в будущем. Так, начинаем третий тест-драйв. Одометр 57 километров, GPS 0, вольтаж 55,5. Ну, кстати, клиренс для переходов позволяет реально. Он не цепляет ничем ничего. Вполне нормас проходит. Даже заезжает. Он, в принципе, сам едет, друзья. Реально, он, ну, чуть-чуть пробуксовывает, но едет он сам. Я просто давлю на акселератор. Класс. Это круто. Вот за это спасибо. Это горочка порядка 30 градусов. Я удивлюсь, если он меня туда затащит. Блин, он тащит. Он тащит, друзья. Он меня сюда затащил практически. Обалдеть. И, кстати, я бы не сказал, что с большим напрягом. Нет, блин, это круто. В такую горку затащить меня. Мои 100 килограмм. Это прям огонь. Здесь в данный момент реально, наверное, ну, градусов 25. А дальше начинается градусов 35. А справа сейчас, смотрите, будут раритетные машины. Да, Range Rover все закрыл, но я покажу. Оу, какая красота. Я, наверное, рукой закрыл. Ну ладно. Короче, посмотрите на дома, на угол подъема.
Это 35 градусов минимум. И он едет. Реально, его 800 Вт справляются. Единственное, за что я переживаю, что он сейчас нахрен сгорит. О, он не сгорел. Слава богу. Мне повезло. Так, теперь слушаем внимательно переднюю подвеску, передний амортизатор. Слышим? Это отбойник прям. Молоток. Давай, я сейчас всю брусчатку выбью с Красной площади. Минусы и недостатки White Siberia Luna после третьего тест-драйва прогулочного типа на малой скорости. По итогу 9-й недостаток из всех перечисленных. Протерлось переднее крыло. Обращайте внимание, как оно установлено из коробки. Звук похож на притирку тормозных колодок и не привлекает особого внимания. 10-я потертости на переднем элементе гуся за фарой. Фара закреплена на толстой подножке, которую необходимо гнуть при помощи тисков и такой-то матери. 11-я. Появились провороты руля относительно стойки. Легко исправить при помощи затяжного узла эксцентрика. 12-е. Перетирание проводов на выходе из рулевой стойки. Нужна какая-нибудь проставка или дополнительная оплетка. 13-е. Провода на выходе из деки со стороны мотор-колеса имеют не самое удачное расположение и со временем могут быть подвержены продавливанию от амортизаторов. Время покажет. Как показали все три замера дальности поездки, запас хода электросамоката оставляет желать лучшего. Всего 35 км в городских условиях. С учетом заявленной 18-амперной батареи, на мой взгляд, маловато. Тот же Kuga M4 Pro на 18 ампер-часов смог проехать 42 км на одном заряде. Ссылка на тест-драйв и испытание Kuga M4 Pro появилась в верхнем углу экрана. Также сможете перейти к просмотру по завершении этого ролика, нажав на соответствующую иконку. И я вас очень прошу, напишите свое мнение в комментариях. Уверен на 100%, это будет полезно для большинства зрителей. А теперь, чтобы понять, стоит ли электросамокат White Siberia Luna своих денег, давайте проведем сравнение с его прямым конкурентом, электросамокатом Kuga M4 Pro на 18 ампер-часов. Для удобства восприятия я подготовил сравнительную таблицу. Подводя итоги, хотелось бы отметить, электросамокат White Siberia Luna может побороться за место на рынке, но, на мой взгляд, производителю для этого необходимо приложить еще немало усилий в плане доработок или снизить цену хотя бы до уровня конкурента. В защиту White Siberia Luna необходимо добавить, даже с учетом всех своих недостатков, он обладает и рядом преимуществ, которые могут сыграть ключевую роль при выборе между двумя конкурентами. Первое – это удобный акселератор клавишного типа. Второе – отсутствие люфта в рулевой колонке. Третье – более длинная база. Казалось бы, всего на 2,5 см и сдвинутое сиденье ближе к заднему колесу сделали свое дело. Если будет возможность сравнить вживую, обязательно присядьте на обе модели по очереди. Посадка Луны гораздо удобнее, чем на Kuga. Это же касается и стоячего стиля поездки. Четвертое. Качество несущей конструкции не вызывает сомнения. Рама действительно очень надежная и имеет довольно широкие возможности в плане модернизации. Что вы думаете по поводу электросамоката White Siberia Luna? Есть ли у него будущее на российском рынке? Не нужно стесняться, пишите свои пожелания производителю прямо сейчас, в комментариях под этим видео. Каким моментом, на ваш взгляд, необходимо уделить особое внимание? Огромное спасибо магазину Герасмарт за то, что предоставляет электротранспорт на мои испытания. Благодаря отзывчивости магазина я имею возможность снимать для вас действительно полезные видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и жмите на колокольчик, чтобы не пропускать свежие новости. С вами был Роман, испытатель электротранспорта. До новых встреч на просторах Ютуба. Впереди, как всегда, очень много интересного. Вы самые классные. Так, ну и под конец вам прикол такой. Сейчас скрыл электросамокат для того, чтобы посмотреть, просохли полностью контакты
заработали габариты и так далее. В общем, все заработало, все включается, все отлично. Кнопка контачит так, как нужно. В общем, все, полный порядок. Электросамокат действительно просох и стал работать. Но, друзья, это вы должны увидеть. Из-за нагрева контроллера он просто приплавился к аккумулятору. То есть весь герметик расплавился. Вот так это происходит. Вот наклейка от контроллера. Здесь нужна какая-нибудь проставка. Обязательно между контроллером и аккумулятором. После нагрева вот такая штука происходит. Друзья, и вот что еще очень важно иметь в виду, прежде чем делать определенные выводы. Первое. Вся информация по выявленным недостаткам уже передана производителю, так что обновленная модель, надеюсь, будет куда более практичной. Второе. Не стоит воспринимать данное видео в качестве руководства к действию. Я провожу испытания при максимально возможных нагрузках. Берегите электротранспорт, и это максимально продлит его срок эксплуатации. Третье. На обложке паспорта к электросамокату White Siberia Luna есть немаловажное предупреждение. Цитирую. Электросамокат White Siberia Luna предназначен для использования по сухим, чистым и ровным дорогам. Поверхности, подвергающие самокат вибрации, вызывают критические нагрузки, что способствует преждевременному выходу его из строя.